Привет, друзья! В этом видео все, что вам нужно знать о путешествии по Европе на машине. Мы отправимся из Италии, пересечем Францию и доедем до самой Испании, делая остановки, исследуя дороги и делясь опытом. От платных трасс до ночлега. Ну что, поехали? И, естественно, наша первая остановка – это завтрак. В Италии никуда без ароматного эспрессо и свежепеченого корнетто. Да, кстати, один из самых важных советов в путешествии Италии – никогда, слышите, никогда не называйте корнетто круассаном, потому что в Италии существует только корнетто. В любой кофейне Италии утром за завтраком вы обязательно найдете свежайший выпуск местной газеты. А это значит, что за завтраком вы не увидите итальянца, листающего ленту соцсетей. Они все будут читать газеты. Я, как обычно, выбрала свой корнетто с фисташкой. Быть в Италии и не попробовать корнетто ди пистакио – это преступление. И обязательно чашечка эспрессо. Обратите внимание, что итальянцы зачастую завтракают только лишь кофе и стоя, на минуточку, у барной стойки. Такая у них традиция. Также будьте осторожны. Цены на кофе за столиком обычно отличаются и может доходить до двойной стоимости, если же вы просто выпьете свой кофе за стойкой. Это вполне приемлемо, не нарушайте их традиции. Только в Италии, проезжая по трассе, вы можете увидеть фабрики брендов, известных по всему миру. Prada, Gucci, Barilla. Наша следующая остановка – Пиза. Да-да, все едут в Пизу посмотреть на Пизанскую башню, а мы останавливаемся в Пизе, чтобы покушать в Икее. Кстати, на нашем канале вы можете посмотреть видео сравнения ресторана Икея в Италии и на Филиппинах. Обещаю, будет очень интересно. И краткий экскурс по ресторану Икея. Кстати, до переезда в Испанию я понятия не имела, что этот ресторан существует. Поэтому следующая моя вам рекомендация. Если вы приезжаете в новую страну, хотите быстро поесть, но не хотите разочароваться, выбирайте Икею. Честно говоря, только на полках ресторана Икеи в Италии и в Испании я видела, что можно выбрать вино. Polpettone de carne. Di carne? De carne. 12. 12, sì. 12. Para ti Allora, también? gliene metti 8 nel piatto e 8 e 4 a parte, perché sennò la cassa non le leva. Ok. Кстати, касса не прочтет означает то, что в ресторане Икея установлены кассы самообслуживания, подходя к которым вам всего лишь нужно представить свою тележку, аппарат считает весь ваш заказ и вам остается только лишь рассчитаться. Ora entendi del batom. Платные дороги – обычное дело в Европе, поэтому обязательно берите с собой карту или наличные. Есть места, где вы также можете рассчитаться и телефоном. Италия – страна с отличной дорожной сетью, но почти все автомагистрали платные. На въезде берете билет, на выезде оплачиваете. Удобнее всего платить картой. Скоростной режим 130 км в час на автостраде, 90 на обычной дороге и 50 в городе. Кстати, говоря о скоростном режиме, не могу не упомянуть о том, каким же навигатором мы пользуемся. Это Waze. С его помощью вы можете предварительно посмотреть, во сколько вам обойдутся платные дороги на выбранной вами траектории. Он вас предупредит о любых происшествиях на дороге, а также установленных камерах и радарах. Следующая наша остановка – Сан-Ремо. Этот итальянский город знаменит своим казино и песенным фестивалем. Снимать видео в казино, естественно, нам никто не разрешил, но, по крайней мере, вход туда бесплатный и никакого особого дресс-кода он не требует. Зайдя туда, вы определенно удивитесь, поэтому мой вам рекомендацион. Mira la puerta que guarda.
уже вечером мы вновь отправились в путь, так как у нас был забронирован отель в Каннах. Что я вам рекомендую? Бронируйте отели заранее и обязательно уточняйте такой момент, как парковка. Она может быть платной, а может и вообще отсутствовать. Трассы на Лазурном берегу просто невероятные, виды там открываются сногсшибательные. Визового контроля как такового там нет, потому что мы находимся в шенгенской зоне, поэтому пересечение границ практически незаметно. И снова платные дороги. Будьте готовы, во Франции их просто несчетное количество. И они уже отличаются от итальянских. Зачастую вы только лишь платите на въезде, и стоимость варьируется от 1 до 5 евро. Но не спешите радоваться, их много. И да, кстати, обратите внимание на эти значки. Если горит красный крест, значит там проезда нет. Такой вот символ пластиковых карт означает, что в этой очереди вы можете оплатить картой. И, наконец-то, символ купюр с монетами означает, что в этой очереди вы можете оплатить наличными. Канны встретил нас необычайной красотой. Как вы знаете, этот город знаменит своим кинофестивалем, и наше путешествие было отличным поводом посетить это место. Salimos da Itália para legar em День второй нашего путешествия из Италии в Испанию. И мы не могли отказаться от завтрака, который был прямо на крыше нашего отеля. Да, у нас опять был ранний подъем. И это не связано с дорогой, просто мы заранее все спланировали, что в определенное время мы хотим быть в определенном месте. И в этот раз наша цель – аутлет в Барселоне. Ну, естественно, куда же без невероятного восхода солнца в Каннах. Именно на этом моменте у меня возникли мысли о том, чтобы провести свою пенсию на Лазурном берегу. Ну или, может быть, немножечко раньше. В это утро погода нас неожиданно порадовала, правда. Мы даже не ожидали провести время на берегу. Ну что ж, снова в путь. Франция удивительно красива. И, конечно же, не могу не упомянуть вам о заправках. В идеале заправиться в Италии и постараться дотянуть до Испании. И что касается стоимости топлива, то Испания на первом месте, это самое дешевое, Италия на втором и Франция самое дорогое топливо. Внутри самих заправок вы найдете не только кофе, но и книжки, иногда это лавандовые поля, потому что это Прованс. Также отдельно хочу отметить туалеты. В отличие от многих европейских стран, как в Италии, так и во Франции и Испании, они бесплатные и довольно-таки чистые. Здесь вы можете обратить еще и сушилки Dyson. Так как по этой дороге мы уже проезжали 100-500 раз, то вот такие вот автоматы от Starbucks стоят практически на каждой заправке и работают 24/7. Поэтому в этом плане можете не сомневаться. И да, если это так принципиально для вас, здесь вы уже можете заказать свой любимый круассан. И вот мы уже в одном из самых знаменитых аутлетов в Испании – La Roca Village. Это отличный повод, чтобы сделать покупки, приобрести подарки и просто размять ноги. Ну и покушать, естественно. И куда же без средиземноморского неба? Оно невероятное.